Незадолго до эфира к нам поступила еще одна заявка от одного города, который не вошел. И 12 счастливчиков. Да, мы в комикадзе, мы понимаем, на что мы идем, но мы очень хотим. Команда Борисполя стала джокером первого эфира. У них практически не было часу на подготовку. Майже никто не верил, что они пройдут дальше. Нам просто не хватает времени. Места уже репетируют по два месяца, мы репетируем неделю. Та брак часу для репетиций уплинув на якість постановки. Команда час від часу втрачала синхронність рухів. Хореографія виявилася слабкою. То, что они последние вошли в соревнования, отразилось как-то на хореографии. Я И, скажу, безусловно. что на хореографии, да, отразилось, безусловно. Втім, досвідчений хореограф Игор Ваганов знав, каким чином недоліки команды можно приховати и навіть обернути у своей переваги. Ребята додумались, что это можно все скрыть. Костюмы, скейты, фонарики, все было. И его мега-жиманная походка, которая поразила нас здесь всех. Я думаю, просто так, так по-настоящему. Сумасшедшие, не стесняющиеся жить. Рідукаватості люди, Спасибо майдансу за Борисбай. Боріспай, ви остаєтісь. Поздравляю! Тепер сили зрівнялися. Часу на підготовку було достатньо. Подивимось, яким чином Бориспіль сьогодні доведе, що він вміє танцювати.